После того, как вы застройщик, Каждый. Каждый сможет выступить. Почему это надо делать сейчас? Ира, объясните. Люди потом все скажут. Люди все скажут. Процедура простая. Выступаю я, потом выступаю застройщик, после этого идет открытый микрофон на Почему проблема? В чем?

Внимание! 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 Правильно. Послушайте, страна должна знать своих героев. Надо понимать, что происходит. Залис! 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 действительно вы Что вы говорите? Мы деремся. Да. Вы хотите ситуацию за стенку довести? Инна, Валя, что вы творите в конце концов? Вы отвечаете за последствия. Я повторяю, выступит застройщик. После этого Нет. все смогут выступить. Вы доводите ситуацию до реального удара. Как вы надоели уже, товарищи депутаты. Значит, я сейчас за то самое. Ребята, значит, делаем так. Значит, если вы хотите информацию о том, что Плотникова с коробкой сорвали слушание общественное, оно будет. Я тогда сейчас все распускаю и все. На этом заканчиваю. Плотникова с коробкой. А то вы не общественное слушание. <связывающих> тихо, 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 зал! тихо, дайте мне еще два слова сюда. Давайте, куча вопросов. тихо, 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 иметь право сказать. Голосование будет аналитическое. Я вас прошу, друзья мои, не берите себя ответственность не срывайтесь больше дня. Дайте, пусть они пройдут. Хорошо? Я вас прошу, пусть они выйдут. Пожалуйста, пустите в зал. Петра, пустите в зал. Я не дам, слово никому. Внимание. Все, я прошу, Тишина, тишина багато за ба. за ти, ну, ну, я... застрочення. Я за демократію. Демократія завершає більшість. А хто ви ти такий? Я. Громадянин, Відповідальний громадянин. Я за демократію, ти будеш різні віче. люди рішають. Чому ти вирішив, що ти маєш право зв'язати нав'язати своїх бомба? Тому що Анатолій сказав своє слово. А потім. друг Чому ти вирішив, що ти маєш право зв'язати?

Грубо, ничего, не приведет. людей. пожалуйста, дайте человеку Это всего деньги. Я Не мешайте, пожалуйста. Давайте пять минут пожалуйста, вы <гулка> не <гулка> мешаете снимать людей. Я снимаю людей. А вы чем занимаетесь? Сухари-суши. Я же вам не мешаю сушить, а вы мне мешаете. Спасибо. Таким был Плещадьев еще 60 лет назад. Сейчас каждый из нас там на бывал неоднократно. Видел это красивую, одну из лучших улиц Украины. А давайте глянем, что было в район Комсомольский, Петяный Курган. Практически, но это ужасающая картина. Принесемся на, годы вперед. 2002 год. Да, район начал появляться. Строятся учебные заведения. Дома, школы, развивая инфраструктуру. Идем дальше, 2008 год, появляются школы, гражданские кооперативы, появился парк Победы, место массового отдыха людей. Принесем еще на секретный период, 2014. Что мы здесь видим? Безусловно, человек, за, за институтом, группа жилых На данный момент Комсомольский массив Непровского района полностью сформированы на базе, соответственно, двух жилой застройки, ряда учебных заведений как дошкольных, так и общеобразовательных инфраструктуры. Но не все так ладно. Взгляните, пожалуйста. Я должен думать, что это такое. Оказалось, что это ворота. Я не хочу, чтобы мои дети играли в Нет. я предлагаю у Ильи нормальный правильный. Там в Ирке подают шаурму. Без СЭС, без электричества, без воды, без ничего. Что мешает? Разместить нормальный общепит, то же самое вкусное шаурмой на первом этаже нового дома. Я за, а вы? А вот и классный кадр, не нравится, там, что первого лета. Я подозреваю, что это чьи-то дети. Это вы должны а быть. Это верно мусорка. Или я не прав? Я думаю, что я более, чем прав. Это ваша территория в аренде. Технически вам дали. Кому модализм нужен? Кто готов, чтобы на в собственности кто-то что-то писал? Я против. Мне даже сын на отборке Не разрешают. Нам это не интересно. Хаос парковочных мест. Агрессии, шприцы, бомжи, цыгане. Это вы? Господа, вы украинцы. Давайте ваше лицо. Правильно. Хаоса Калусановалум. Пластик. Про разложение 500 лет. Металл. Разложение 400 лет. Ваша, вот наш подход. Как сказал мой предшественник, мы здесь по появились три месяца назад. Это был не наш подход. Спасибо. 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 земельный участок. вывезли завезли. слоя полный мусора. И там мы куда выбрасываете? Себе домой. В итоге, что мы хотим вам предложить? 24 этажа. правильно, нормальный застрой. Застроенное помещение, где можно разместиться не только магазины, парикмахерские и прочие вещи, а то, что нужно вам. Только дома не сегодня строительство на местах или даже потому что Мы видим минимизированное вмешательство зеленые насаждения, путем устройства полустроенных, стройте на элементов инфраструктуры в виде пешеходных дорожек, освещенных в любое время дня и ночи, чтобы не было страшно по ним прогуливаться. Хочу подчеркнуть такой фактор, что на территории жилого комплекса мы предлагаем поставить бювет. Причем не только для нас, а для всех, что бабушка не несла за 5 километров 5 литров воды за 25 гривен. А Бесплатно. А это просто... Не нужна вода никому. А нужна. А так давайте У нас а? есть бювет. А. А, она, Итак, вашего поздравление подойдет небольшой итоги. Сейчас я хочу сказать одну вещь. Да, мы будем мешать. Будет дискомфортно. Будут строители, будет техника. В знак благодарности за понимание, за то, что мы сделаем наш район вместе удобным, красивым, функциональным. Мы для вас хотим предложить следующее мероприятие. Между 37 домом и 37Б мы размещаем детский игровой комплекс. Между жилым домом 37 б и 37 б мы отмечаем спортивную универсальную площадку. На фасаде улицы Жмаченко для того, чтобы отгородиться от магистральной улицы, мы ставим жилой дом. Остальную а часть участка мы облагораживаем с размещением бюджета и большой прогулочной парковой зоны. Неужели это плохое решение? Да. Лес трогать не надо. Стро... Застраивайте не пустыри. Но в конце концов, если мы общество, мы должны решать все делать вместе. Для этого сюда пришел от имени компании. Вы сначала захватили землю, а потом начали приходить к людям. Вот наше линия развития. Если у вас есть вопросы, я готов на них ответить и дать разъяснение. Спасибо за внимание. Можно вопрос? Адьём.

Действительно, мы начали собирать свои данные в ориентированной серой части геологии. Да, в этом районе с частью металлопотребления но достаточно высоко заложены в грунтовые воды, совершенно право. Но, вот видите, где у нас на предметах, где от азиатской воды. Современные технологии до суток 80-х годах позволяют эти элементы Поэтому мы готовы поставить воды. Ослабить, ящико, в ветках азиатскую воду. Практически слоить, сделать ящереков и поставить под их а некоторые... которые... второй, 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 второй. Когда строили первый дом перед нашим у нас стены. Понимаете? Вы

Который а, во-первых, тут контролироваться, а в деле, что, где независимые контролируются и Они не аром, на от отбирать автоминист, не от этого ничего, суд и не все, а, Тема я закрыта. Знаю, домах, только суд вам поможет. Получите, сейчас я сприт. Потому что тут очень все <связывается> а Да, так это же все хотят. Да. Вы обещаете построить один дом. Один, да? А почему тогда все деревья, и А вот это вопрос... Нет, скажем так. Вообще, у нас деревья продумированы, во-первых, берем один правильный. Это... Интересный вопрос. С кем вы не продумировались? Мы. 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 Мы.

Второе, я хочу сказать, дтн 360-92 застройка сельской линии, застройка и городской местности показывает, что на однокомнатную квартиру коэффициент машина мест 0,8, что ее свыше 2-3, 0,5. Если у вас идет 300 квартир по проекту, то, собственно, у вас должна размещаться машина 120-150. Это факт. Не видно, где партия и будет, где он вообще. Отвечаю. Мы отвечаем за ДВМ, все мы сделали в Северном парке, там сказано, это центральная часть города. Если это центр города, то Нет, это не центральная часть города. Откройте, посмотрите. Второе. Ваше село, большинство жителей даже не знает, сколько у вас земли, как вы У вас земли, парни, один этаж. Давайте не будем наивными и сами поймем, что у вас будет застройка идти дальше. Это только начало, это только ваша первая очередь. Да. У вас не будет паркинга, его верят на 100%, у вас не будет. Посмотрите на да? Запорожье, как раз не так. Он уже стоит три года и не ведет эксплуатацию. Понимаете? Не надо заниматься разбором. Второе. Ну явно будет дальше идти застройка. Вы уже нарушили что вы уже начали без разных документаций строить этого между тренингами и площадку. Поверьте мне, у вас там точно не то, что вы сняли 15 сантиметров чего и даже эта разрушительной документации, которая позволяет вам разместить данные машины, 30, 40 и так далее. Как вы можете обосновать? Ну, во-первых, мы застроим Вы пожалуйста, сняли

является подготовительной работой, а это уже начало строительства является. Если вы разбираетесь давайте то давайте не будем заговаривать пути. Ну, да, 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 да. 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 Закон это зависит о чем? О том, что землю пользователь имеет право собирать исходные данные. Так? Согласны? Нужно было собирать исходные данные до начала строительства, понимаете? Могу Да, заканчиваю. Да. Исходные данные у нас относятся

Зачем это ты сейчас говорит? Зачем вы врете? Вот зачем вы врете? Во-первых, этот участок числился с 2007 года как буферная зона. И на данный момент она числится как буферная зона. В личной деревне, да, указано на дозволе любой просто. Кстати, я не могу пользоваться какими-то другими документами. данный участок из этого парного хозяйства. У нас на руках, где я по вашему прощению, Который делал администрация Киева, где указано, что на данном участке можно отбудить банк «Будь, Маш, Долг». Такого нет, этот участок еще чистится в 20-20... Как Лес, как буферная зона. И закладывается на 20-25-й план, как буферная зона. Так что не надо гадят. Вот это вот Владимир <свеч> <кто? свеч> <комью. Про> <свеч> а вы Позовите... А а, а, Пускай ответит а парковку. на что Не обращай внимания. Вы понимаете, вы, вы, что буферная зона, это всего можно. Это буферная зона числится на балансе города Киева. И не я, и не вы, и не местные трех, четырех, пяти я мозги имеют право решать.

Это не с даст права, то что кто против, то что. Это нелегитимное, понимаете? Нелегитимно. нелегитимно, нелегитимно. Вот, Покажите покажи. покажи документы, что она не бухерная зона. Покажите покажи, другие документы. Хорошо, это не для кого не Это не ro okay. треба по випадає це з